Фестиваль «Салют Победы» уже по традиции встретил гостей праздника на площади торжеств. В этом году в нем приняли участие более 10 солистов и 5 ансамблей творческих коллективов Ленинска-Кузнецкого. Лучшие военные, патриотические, любимые всеми песни «Катюша», «День Победы» и другие более чем на 2 часа погрузили участников и зрителей в атмосферу военных лет. Наша армия самая сильная! Наш прадед воевал, мы сегодня первый год пошли в бессмертный полк с нашим моим дедом, вот их прадедом, поэтому как бы праздник вот такой получился вообще очень хороший для семьи. Чтобы войны не было, чтобы мы все жили мирно, все, чтобы дети росли, чтобы было все просто очень хорошо. Ветеранам хотела бы желать здоровья, главное здоровье, ведь их так мало осталось. Ну а гражданам помнить этот праздник, любить, помнить своих ветеранов, ну и вообще пожилых людей, которые много сделали для нас, потому что мы сейчас живем под чистым небом, наши дети учатся, внуки, надеюсь, скоро будут учиться, расти. Ну, всего хорошего! Пронизывающий ветер не мешал горожанам праздновать главный майский праздник День Победы. Справиться с холодом зрителям помогали фронтовые песни, так же, как они и помогали солдатам поддерживать боевой дух в дни войны. Какой же праздник без фейерверка? Более 5 минут дружный Ленинск-Кузнецкий наслаждался салютом Победы.